Что делать, если скрипят тормоза на исправных тормозных колодках? То есть износ колодок не превышает допустимые параметры, а скрип тормозов все равно присутствует. К сожалению, здесь не обойтись без посещения СТО, потому что придется снова снять колодки, изучить их на предмет повреждений, на присутствие абразива, либо металлической стружки, измерить толщину тормозных дисков, есть ли на них так называемые буртики, которые свидетельствуют об износе. Также проверить состояние суппортов, направляющих, скоб, нет ли подклиниваний тормозных колодок, вследствие чего они встают неравномерно, и тем самым вы слышите тот самый неприятный скрип.